Фауна нашей планеты настолько разнообразна, что порой встречаются существа, очень отличающиеся от своих собратьев по семейству или виду. Например, китоглав. Самая необычная птица в мире больше похожа на родственника динозавра, чем на животное, живущее в наши дни. Китоглав настолько необычен и мало изучен, что считается одним из самых загадочных существ на нашей планете. Он является родственником по отряду аистам, марабу, цаплям и пеликанам. Однако он даже визуально не имеет с ними ничего общего. Возможно, это птица, сохранившееся звено между доисторическими предками птиц и нынешними пернатыми. Ее отличие – очень массивная голова с огромным клювом, который украшает характерный крюк. По своей ширине голова может быть даже немного шире самого тела птицы, что уж совсем не характерно для современных, да и для доисторических летающих животных. Англичане зовут эту птицу башмакоклюв. То и неудивительно, ведь клюв этой птицы вместе с головой действительно напоминают растоптанный башмак. Противоположностью голове является шея китоглава, этой самой необычной птицы. Она настолько тоненькая, что непонятно, как она выдерживает такую массивную голову. Ноги такие же тоненькие, хвост короткий, как у уточки. Окрас у птиц весьма скромен и непримечателен. Серое оперение и желтый клюв. Самки и самцы очень похожи и не имеют отличительных признаков. Китоглавы далеко не маленькие печуги. Рост до 1,5 метров и вес до 15 килограмм. Может, исходя из примечательных внешних данных, эту птицу еще называют королевской цаплей. Живут китоглавы на очень маленькой территории – Южный Судан и Заир. Больше они нигде не встречаются. Их любимыми местами являются болотистые местности по берегам Нила. Живут они оседло, проводя всю жизнь на одном участке. Они нелюдимы, стараются держаться поодиночке. Иногда встречаются парами, но это скорее исключение, характерное для периода размножения. Техника полета у китоглава схожа с полетом цапли. Они спокойно поднимаются очень высоко и парят на распростертых крыльях. Но могут летать и очень низко, в поисках пищи. Китоглавы очень спокойные и незлобные птицы. Они издают либо щелкающий звук клювами, либо пронзительный крик. Но очень-очень редко. На обед эти птицы предпочитают околоводную и водную живность. Они могут замирать в ожидании зазевавшейся пищи часами, словно наши цапли, подкарауливающие рыб и лягушек. Но широкий клюв китоглава позволяет покуситься и на более крупную живность. Они могут запросто проглотить детеныша крокодила. Причем целиком. Китоглавы создают пару на всю жизнь. Поэтому период размножения проходит не так бурно, как у полигамных птиц. Партнеры просто приветствуют друг друга кивками и щелчками клюва. Все эти действия проходят в марте, когда еще не так жарко. Свои гнезда они располагают на участках суши, среди непроходимой топи. Это действенная защита от наземных хищников. Строительным материалом служат листья папируса и мелкие веточки. Китоглавы – отличные родители. Они по очереди в течение месяца высиживают от 1 до 3 птенцов. После месяца кормят их. С родителями птенцы проводят около 3 лет. Именно столько времени пройдет, прежде чем они станут половозрелыми. Молодые китоглавы отличаются от своих родителей бурым оперением. Устрашающий вид этой птицы прямо противоположен ее нраву. В неволе они быстро привыкают к людям и могут поладить с другими животными. Китоглавы достаточно умны, хорошо понимают человека. В зоопарках их встретишь редко. Виной всему ограниченный ареал обитания, специфические условия для жизни и плохая возможность размножения в неестественных условиях.